Как? Ну, вчера сказали предварительные списки. Нет, я вчера согласовывала. Уважаемая Елена Сергеевна, я разговаривала по телефону с вашим помощником руководителя Еленой. И я ее предупреждала, что списки мы уточняли вчера. Сегодня уже в списках 33 человека. Как можно вот в 4 часа прислать письмо и до 5 Елена Сергеевна, мы письмо прислали во вторник. Письмо мы прислали во вторник, и в среду был еще целый день, и в четверг я обзванивала в 4 часа, уточняла тех людей, которые еще не отзвонились. Скажите, Елена пожалуйста. Сергеевна, подождите, пожалуйста, Демьян Алексеевич. Елена Сергеевна, у меня в исходящей почте все есть, и я помощнику руководителя предлагала следующий вариант. Все, кто не смог прийти с руководителями предприятий, они могут выбрать другой день, который, например, ваш руководитель тоже не смог прийти, правда? Да, у них встреча, и они заняты. Но если они хотят посетить предприятие вместе с руководителем, могут выбрать другой день, согласовать его с предприятием и прийти. Я еще раз хочу вам показать списки тех людей, которые есть. Все по спискам прошли и находятся сейчас внутри. И давайте, пожалуйста, без каких-то взаимных упреков. Нет, упреков никаких, но как-то так вот. Елена Сергеевна, ваш помощник руководителя по телефону был предупрежден, я с ней очень подробно разговаривала. И когда она мне напоминала о том, что списки нужно уточнить до 28-го, я ей напомнила, что сегодня 28-й. Звонок от нее был в 9 часов утра. Поймите правильно, мы рассчитываем на то количество людей, которые мы можем принять. Скажите, списки до 28-го, сегодня 28-е. То есть, получается, вчера вам дали информацию. Демьян Алексеевич, не совсем так. Демьян Алексеевич, не совсем так. Вас вчера в списке не давали. Это первое. Второе. В списке были приглашения, разосланы во вторник. Люди звонили и подтверждали, либо отказывались. В четверг, это вчера, я сама обзванивала все предприятия, куда мы отправляли приглашения, для того, чтобы уточнить список и людей, которые будут. К сожалению, вашу фамилию Белс не называл. Поэтому извините, пожалуйста, я предлагаю еще раз варианты, я его подчеркиваю. Вместе с директором предприятия Белс, в то время, когда предприятию Белс будет удобно. И когда будет согласовано, извините, и когда будет согласовано. Вы только что сказали, когда будет удобно. Не надо, Демьян Алексеевич, не надо меня ловить на словах. Я изначально говорила про условия, когда будет удобно вам и когда будет согласовано с предприятием. Мы тоже не только гостей принимаем. Как вас зовут? Не пришло. Подождите, я. Как вас зовут? Ну, у нас тоже есть это входящее, да? Можно сфотографировать, входящая почта, во сколько она... А скажите, какое вы предприятие? Потому что у меня уже список все пришли, кто согласовал. Да, спасибо большое. Вчера пришло, тоже человек не может. Только вчера прислали. Это может же брать. Я говорю, сфотографирую экран, пожалуйста. Я тоже сейчас сфотографирую экран, вам покажу с телефона. Если он сейчас вышлет, вопросов нет. Вы знаете, оно уже началось, люди уже присутствуют, и если в списке фамилии не внесли, то я, к сожалению, сегодня не могу дополнить. Давайте согласуем другой день, когда вам удобно, и когда удобно ООО iPower, и не будет каких-то производственных или других работ. Просто встреча и знакомство, ничего более. Так, а еще раз скажите, я не поняла, кто мне звонит. Да. Нет, к сожалению, нет. Да. Нет, не обязательно, это по желанию. Вы знаете, я сейчас не могу записать. Во-первых, люди стоят, ждут, я с ними тоже разговариваю. Во-вторых, нужно будет согласовать с сотрудниками iPower. Поэтому давайте созвонимся в какой-то другой день, например, в понедельник, и договоримся о дате и времени. Скажите вашу фамилию, имя, отчество и предприятие. Но вы знаете, я не помню, чтобы я отправляла вам письмо.
Вы знаете, во-первых, мы приглашение точно не отправляли, поэтому у вас в списках нет. Во-вторых, для других предприятий я записала ваше фамилия, имя, отчество, но согласовать день, возможность посещения. Давайте созвонимся в понедельник, во вторник, потому что сейчас присутствуют здесь люди, и я с ними тоже разговариваю. Звоните, я так понимаю, для специально для съемки. Поэтому давайте в понедельник, уважаемый Вячеслав Павлович, ИП, покраска потолков, Брест, вы перезвоните, и мы с вами будем разговаривать. Вы знаете, сегодня мероприятие для участников СС Брест. Когда мы будем проводить мероприятия для других представителей, мы тоже об этом сообщим. Вячеслав Павлович, можно созвониться для того, чтобы уточнить какие-то детали. Говорить о том, что я согласую вам в понедельник встречу, я не могу, потому что есть какие-то планы, есть согласованные у нас тоже планы по коммуникациям, и в рамках этих планов мы будем приглашать дальше людей. Если мы будем приглашать не членов СЭС, не резидентов СЭС, а вам я тоже сообщу. Я вашу фамилию, имя, отчество записала. Нет, я не записала, мы уже договорились с вами в понедельник созваниваться, Вячеслав Павлович. ИП покраска потолков, Брест. Да, вам также, Вячеслав Павлович. Представьтесь, пожалуйста. Специально для вас я ищу Демьян Алексеевич Лепесевич. Моя фамилия, имя, отчество есть в приглашении. Меня зовут Светлана. Очень приятно, Светлана. Скажите, пожалуйста, вы сейчас в телефонном разговоре сказали, что если не будет производственной деятельности, то есть у нас здесь периодически осуществляется? Демьян Алексеевич, я сейчас не даю интервью, производственная деятельность здесь не осуществляется. Вы сказали в разговоре, если не будет производственной деятельности. Я не знаю, через сколько человек позвонит, через 2 недели, через 3 недели. То есть у нас же тоже есть обязательства в соответствии с законодательством, которые мы будем выполнять. Скажите, пожалуйста, почему вы так пренебрежительно относитесь к нам? Вот мы потратили время, я вам тоже трачу. Извините, стоим я ищу здесь, вам позвонил человек, сидя дома, например, или на работе, не затратил время, вы не отклонили этот звонок, а 5 минут нас задержали. 27 июня 2019 года, 15:02. Я тоже ищу. Минуточку, пожалуйста. Видите, вот ваше право. Демьян Алексеевич, вы сейчас передергиваете информацию. Конечно. Да. Вам показывают люди, когда они получили, какая стоит дата. А вы сейчас, как всегда, можете себе дату нарисовать любую, потому что это ваш документ. Когда ты нарисуешь документ? Ну, вы же сами понимаете, вы это умеете делать. Так же, как и накладные видите. Сейчас. Вы знаете, Демьян Алексеевич, у вас сейчас, наверное, сольное выступление. Скажите, еще раз, Белс, да? Может быть, вы напомните мне ваш электронный адрес, как начинается? Вы на секретаря или на... Ну, тут вот Игорь Мюстайлову, секретарь Белсу. То есть, как бы, кому вы отправляли? В принципе, Скорее всего, это было пересланное сообщение от кого-то. Так, сейчас я буду искать по каждому фамилию. Так. Сергей Савинов, это не ваш директор? Нет, Ланше. Елена Сергеевна, давайте пройдем, и я найду на компьютере письмо. Вот все письма, они отправлялись в один день, 25 июня. Можете предоставить сейчас? Сейчас с телефона предоставить письмо именно на Белс я не могу. Елена Сергеевна, если вы хотите пройти, мы вас ждем. Если нет, 32 человека. Давайте другой день приедем. Тогда не готовы Демьян Алексеевич, тогда надо созваниваться, и мы будем согласовывать время. В настоящее время обещать, что это будет понедельник, вторник, среда или четверг, я вам не могу. Извините, пожалуйста, 32 человека меня тоже ждут, и я должна высказать им тоже уважение. Спасибо, что вы пришли, хорошего вам настроения и всего самого хорошего. Всего доброго. До свидания.